Какими могли бы быть современные двухтактные супербайки? Довольно интересный вопрос, на который, тем не менее, сегодня существует пару ответов. Это были бы практически ничего не весящие, 200-сильные монстры, от которых стынет кровь в жилах. Сегодня двухтактные двигатели – это уже часть истории, поскольку в недалеком прошлом, вследствие брюзжания экологов, их сделали настолько маленькими и маломощными, что мы с трудом можем их вспомнить. Тем не менее, два такта провели гонками Гран-при с 1975 года, когда Джакомо Агостини выигрывал на Ямаха, и до 2001, когда Валентино Росси стал последним чемпионом мира в классе 500 кубических сантиметров на Honda NSR 500. Фактически, двухтактники в свое время вытеснили четырехтактные двигатели из каждого класса GP. Их неоспоримым преимуществом была низкая масса, высокая удельная мощность и простота. Даже могучая Honda, бросившая вызов быстро развивающимся двухтактным двигателям с помощью четырехтактного NR500 ультраоборотистого овально-поршневого ноу-хау, была вынуждена резко передумать и разработать собственные двухтактные двигатели NSR 500. С тех пор, как регламент MotoGP запретил двухтактные двигатели, желание фанатов заполучить в свой гараж настоящую копию гран-прийного болида, на котором можно было бы и на трек вылететь, и в кофейню за углом прошвырнуться, только увеличивалось. Возможно, теперь еще из ностальгических побуждений. Это желание было решено исполнить в некой компании Ronax Дрезден, Германия. Их предложение, модель Ronax 500, очевидно черпает вдохновение из финальной эры мощных двухтактных двигателей объемом 500 кубических сантиметров. И да, он действительно похож на NSR 500. Их построили всего 46 штук, что довольно печально, потому что мы, простые смертные, скорее всего никогда не оседлаем и не увидим такой. Очень редкая штука. Что касается технических характеристик, байк тоже недалеко от NSR. Двигатель объемом 499 кубических сантиметров. Это 80-градусный V4 с двумя противоположно вращающимися коленчатыми валами, системой впрыска топлива, привет Бимото Ведуэ, и шестиступенчатой кассетной коробкой передач. Он выдает 160 лошадиных сил. Это немного меньше 180-200 лошадиных сил, которые производил последний из 500-кубовых двигателей NSR. Но это то, что может быть разрешено на дорогах и в теории проработает дольше, чем гоночный прототип, рассчитанный на гонку. Тоску по золотым временам двухтактов может отбить только одна вещь. Это ценник в 100 тысяч евро. По традиции пишем в комментариях, что бы вы купили за эти деньги, а мы идем дальше. Если уж и впрямь охота оседлать современную беспрецедентную двухтактную пулю, то швейцарская компания Suter продаст вам такую. Если вы можете позволить себе выложить более 100 тысяч евро за дорогую двухколесную игрушку, то модель MMX 500 даст вам то, чего не сможет дать никакой другой мотоцикл. Те самые воспоминания славной эпохи двухтактного GP. Мотоцикл оборудован двухтактным четырехцилиндровым V-образным двигателем с рабочим объемом 576 кубических сантиметров. Максимальная мощность этой фантастической силовой установки составляет 195 лошадиных сил при 13 тысячах оборотах в минуту. Стоит отметить, что сухой вес гоночного снаряда при этом равен всего 127 килограммам. Таким образом, удельная мощность Suter MMX 500 составляет 1,53 лошадиных силы на 1 килограмм. Да, малость не дотягивает до роторного Крайтон CR700W из прошлого выпуска, но показатель мощности в лошадиных силах на литр здесь явно выше. Ведь
ведь этот двухтактный двигатель нельзя назвать архаичным. Он так же, как и Ронокс, оснащен электронным впрыском топлива, привет Бемота веду я второй раз, а еще карбоновыми, лепестковыми клапанами на впуске и мощностными клапанами с электрическим приводом во впускных каналах цилиндров. За подпор газов в резонаторах отвечает выхлопная система Акрапович, полностью изготовлена из титанового сплава, шестиступенчатая КПП кассетного типа. Такая конструкция позволяет продиагностировать и заменить детали механизма без снятия двигателя с мотоцикла, что, как мы знаем, особенно удобно при обслуживании на гоночном треке. Сцепление Sutra Clutch сухое многодисковое. Дуплексная рама MMX500 изготовлена из одной алюминиевой заготовки методом фрезеровки. Спереди на нее устанавливается полностью регулируемая вилка Öhlins перевернутого типа с регулируемым углом наклона рулевой колонки. Геометрию заднего маятника также можно изменить при помощи заменяемых рычагов механизма прогрессии. За замедление отвечают два 280 мм тормозных диска с 4-поршневыми суппортами Brembo спереди и 218 мм тормозной диск с двухпоршневым суппортом сзади. Топливный бак и обтекатели полностью изготовлены из углеволокна. При желании покупателя байк может быть укомплектован колесными дисками OZ из магниевого сплава взамен алюминиевых колес того же производителя. Максимальная скорость Sutra MMX500 составляет 310 км в час. Уникальный швейцарский мотоцикл выпущен ультраограниченной партией в 16 штук из 99 запланированных. Его цена на момент выхода составляла 120 тысяч швейцарских франков или около 123 тысяч долларов США. Сейчас один такой стоит 150 тысяч евро. Цена просто космическая, однако это дешевле, чем 184 тысячи зеленых, которые просили за Honda RC213 VS. Но в случае Honda завышенная цена была своеобразным маркетинговым ходом, о котором я рассказывал в одном из прошлых выпусков. Здесь же такая высокая цена обусловлена высокими технологиями, я полагаю. Роторный Крайтон также оказался в этой ценовой категории. А как считаете вы, стоят ли гоночные технологии таких больших денег? Пишите в комментариях. Скоро сюжет о Desmosedi CRR, двигатель которого обогнал время на 10 лет, и о том, как выжать 350 км в час из 800 кубических сантиметров объема. Спасибо всем, кто поддерживает меня финансово на Патреоне. Ссылка есть в описании.